Да я сделал кресло для птичек, чтобы они, покушали и могли потом посидеть отдохнуть. И еще я купил вот такие штучки, это минеральный комплекс для птичек. Здесь, чтобы, я не знаю, вот это известь, наверное, чтобы они зубы точили. И все мешки там, и это мы вот здесь. Внутри тоже прицепен, чтобы была разнообразная еда, но это очень полезно. Кормушка готова. Давайте посмотрим, я вам расскажу, что и как. Здесь у нас вот такие колокольчики с ниточкой. В русской у нас есть. Здесь свет включается. Вот, это мигает. Это у нас внешний свет. Вот. Вот такая вот корзиночка. Внутри у нас сало. Сейчас я приеду на место и насыплю сюда крупы. Это у нас минеральные таблетки для птиц. Кнопочки света. Столовая. Вот такая вот кормушечка.